Вітаю вас, шановні глядачі! З вами як завжди, о цій порі сімейний тележурнал Світ родини та я, його ведуча Христина Пасічник. Хочу привітати вас з початком нового навчального року. Найближчі місяці будуть особливими як для школярів, так і для їх батьків, дідусів і бабусь. Доведеться добре попрацювати для того, щоб діточки-першачки почували себе у школі щасливими. Тому бажаю вам, шановні, великого терпіння та старанності. Сподіваюсь, що сторінки сімейного тележурналу Світ родини допоможуть у цьому і не тільки. А сьогодні пропоную вашій увазі наступні рубрики та сюжети. Не пропустіть. З рубрики шкільна сторінка дізнаємось, ким краще бути фізиками чи ліриками. Чи існують рецепти щасливого подружнього життя? На це питання нам допоможе знайти відповідь досвідчений сімейний психолог Катерина Верновська. Зустрічі випускників одна з найбільш зворушливих традицій. У сюжеті Зустріч через роки розкажемо про подію, що не зможе залишити вас байдужими. А у черговому щоденнику вагітності досвідчений лікар акушер-гінеколог Валерія Деревенко розповість про всі зміни, що відбуваються з організмом жінки на 15-му тижні вагітності. Залишайтеся з нами. На вас чекає багато цікавого. Коли батьки чи педагоги заводять розмову про вибір профілю навчання для дитини, дуже часто в якості аргументу використовують приналежність учня до типу гуманітаріїв або технарів. Але залишається неясним багато чого. Чи може, наприклад, гуманітарій навчатися у фінансовому виші, або чи варто технарю зв'язувати своє життя з професією біолога? Врешті-решт, чи можна людей розділяти за складом розуму на ліриків або фізиків? Поговоримо про це у нашій наступній рубриці. Знання іноземних мов відкриває чудові перспективи в сучасному світі. Школярі повинні вивчати як мінімум одну, а часто й дві-три іноземні мови в рамках програми середньої освіти. Головне відповідально підійти до цього вибору. Но мы с вами знаем, что в последнее время меняется система образования, меняется социум и, конечно же, в связи с евроинтеграцией мы говорим о том, что открытое экономическое пространство, образовательное пространство для Украины. И здесь нельзя иметь однозначно один профиль. У детей появляются разные требования к обучению как в школе, так и в высших учебных заведениях. Мы вводим... Полипрофильное обучение, когда ребята, обучаясь в одном классе, имеют право выбора тех предметов, которые им будут более необходимы. Они сохраняют иностранные языки, потому что сейчас это необходимо, это диктует время, и они могут выбрать себе, заменив спецкурсы по иностранному языку, заменить предметами такими, как химия, биология, математика. Це дає більше возможностей і для продовження высших учебных заведениях як в Україні, так і за пределами нашого государства. А в цьому році нововведенням стало вивчення з 5 класу другої додаткової мови німецької чи французької, на вибір. Також учні мають можливість навчатися усім дисциплінам профільною мовою з 10 класу. Программа билингвального обучения работает в нашей школе с 1997 года при, посольстве, при поддержке посольства Франции в Украине, благодаря которой ребятам предоставляется возможность изучать ряд предметов на французском языке – математику, биологию, историю. На уроках французского языка идет в основном коммуникативная направленность, ну а при изучении нелингвистических дисциплин ребята знакомятся с терминологией на французском языке. Такое совмещение дисциплин имеет свои Преимущества. С одной стороны, изучение французского языка углубленного дает возможность детям без проблем сдать экзамен международного образца. А с другой стороны, изучение точных наук на французском языке благодаря этому ребята легче адаптируются в высших учебных заведениях Европы. За бажанням учні можуть обирати себе спецкурсы. Это дополнительные години математики, биологии и химии, тем самым виходячи на стежку точных наук. Я выбрал себе 4 часа математики, но я не думаю, что это будет в ущерб тем предметам, которые преподаются у нас в 10-11 классе, которые связаны больше с английским языком. Это английская литература, английский бизнес и страноведение. Я не хочу ставить себе какие-то рамки. Моя мечта стать кем-то, в ком... Соединяются эти две профессии, математика и языки. По профессии моя мама бухгалтер, она очень хорошо разбирается в цифрах. Папа закончил ДПИ, он инженер, но у него своя фирма, он занимается... Насколько родители повлияли на твой выбор? Больше они мне привели любовь к математике, а любовь к английскому у меня с рождения. Моя мама работает бухгалтером, ее работа связана с цифрами, математикой. Мой отец работал на Коксохиме его профессия тоже, можно сказать, связана с физикой. Но, тем не менее, математика от мамы мне не привелась. Возможно, физика, она мне нравится. Но, тем не менее, я выбрал три часа математики для себя. Цикаво, а что же влияет на решение школярів у выборе профиля? Может, это не их выбор, а батьки? Помню, летом мне позвонили родители, сказали, нужно срочно выбрать профиль. Я не знал, что мне выбрать. И так как я уже тогда планировал поступать на экономика правовой, то логично было предположить, что если там есть экономика и право, то мне, скорее всего, понадобится математика. И так как школа мне предложила такую возможность изучать углубленную математику, я выбрал профиль математический в девятом классе. Насколько это эффективно помогло тебе сейчас вот в обучении? Ну, скажем так, я сдал математику лучше, чем некоторые другие предметы на внешнем независимом оценивании, что было совершенно неожиданно для меня. Я выбрала специальность менеджмента, и, скорее всего, это была я сама. Конечно, я, я родилась в семье учителей, и с детства я хотела быть учителем, но сейчас я понимаю, что это немножко не то, чем я бы, хотела бы заниматься по жизни. Но не всегда перечасний выбор профиля у школе соответствует выбранной специальности будущего студента. До девятого класса, то есть, ну, в моем представлении было, что я хочу получить экономическое образование. Соответственно, помимо того, что я изучал английский язык, так как это был ну, профильный класс у меня, я также усиленно изучал математику. То есть у меня было порядка 6 часов математики в неделю, то есть помимо английского углубленного я изучал также и математику. Вот. Но после 9 класса, то есть чуть-чуть поменялось там, мировоззрение, и было принято решение, что я буду получать юридическое образование. Психологи стверджують, якщо розділити людей за складом розуму на гуманітаріїв та технарів, то гуманітарії спочатку підсумовують наявне, а потім розкладають все по поличках. А технарі ж виділяють головне а після думають про другорядні речі. У чиїх руках майбутнє ліриків чи фізиків однозначно сказати не можна. Сучасні школярі обирають різнопрофільне навчання, чи тому, що не можуть визначитися з майбутньою професією, чи тому, що це модна тенденція, але однозначно можна сказати, школярі обирають комплексне навчання. Весілля, привітання, гостей. Все це так прекрасно і хвилююче. Але за кожним святом настають будні. Чи кожна сім'я в змозі її гідно пережити? Будь-яка сімейна пара обов'язково переживає кілька криз протягом свого спільного життя. Про те, як їх успішно долати, про те, як не розгубити свою любов, про це та багато іншого нам сьогодні розповість досвідчений сімейний психолог Катерина Варнаска. Вітаю вас, пані Катерина. Здравствуйте, Кристина. Расскажите нам, чи взагалі існує догми щасливого подружнього життя? Видеть, что человек действует по одному и ожидать, что он после свадьбы вдруг каким-то неожиданным образом начнет вести себя по-другому, даже если он этого ожидает, это ну, как бы иллюзия, этого не будет, человек не изменится. То есть если вы видите, что человек такой, вы готовьтесь жить с ним всю жизнь. Вот. Очень важно учитывать недостатки человека и мириться с ними, понимать, что ну, тоже придется если вы можете мириться с недостатками, то и человек должен мириться с вашими недостатками, которые у вас, конечно же, есть. Многие при первых каких-то сложностях, при первых ссорах решают развестись, закончить отношения. Хотя, если бы они проявили немного терпения и Понимание, то через какое-то время все равно бы ссора завершилась, и отношения вышли бы конфликт, кризис, и отношения выйдут на новый этап. Спроводовался сварок. Mm -hmm. Что нужно свариться, а mm -hmm. что можно, mm -hmm. что вообще не можно свариться? Mm -hmm. По конфликтологии конфликт ⁇ это противостояние сторон, которые имеют непримиримые противоречия, которые невозможно решить. А, а вообще конфликт ⁇ это такая близость со знаком минус. То есть, если возник конфликт, значит, какая-то потребность очень важная не удовлетворена. То есть, что-то происходит не так. Ссориться, ну, как бы, я как психолог могу сказать, что можно и где-то нужно. Важно не впадать в аффект, не впадать в гнев, в оскорбление. Вот, ссоры, они назревают для того, чтобы что-то решить, что, ну, о чем люди умалчивают, ну, пытаются как-то сгладить, вот. Но если причина не устраняется, то возникает ссора. И как раз вот после ссор можно что-то определить, можно что-то высказать в там эмоциональном пылу своему супругу, своей второй половинке. Вот правда, ну в эффекте, как я говорила, уже очень сложно быть услышанным. Поэтому такие вопросы, которые вызывают конфликт, лучше решать в спокойной обстановке с приводу завершення такого, mm -hmm. так, сурок. Mm -hmm. Ось це примирення. Чи потрібно воно? а навпаки, ось ми mm -hmm. висказалися один mm -hmm. одному и все, и забули. Mm -hmm. Як чинити в такому ось примирення? Нет, примирение необходимо, а, оно нужно обоим супругам, а... И очень важно тоже понимать, что мужчина и женщина реагируют по разному на ссоры. Мужчине, чтобы успокоиться, необходимо время, женщине чаще всего ну, время побыть одному. А женщине необходимо чувствовать, что ее все равно принимают, несмотря на то, что вот у нее был там эмоциональный взрыв, все равно что мужчина рядом. Поэтому лучше дать друг другу остыть и как-то уже ну, сблизиться, попросить прощения друг у друга, дать возможность э, высказаться, услышать теплые слова и как-то попытаться загладить вину друг перед другом, сделать что-то приятное. А с приводу причин сварок, так, mm -hmm. одни из наипоширеннейших есть ревность. Что mm -hmm. Вы можете сказать из этого привода? Чи есть место целом место ревности в mm -hmm. подружных отношениях? Надо вообще стремиться к доверию, доверять, потому что без доверия невозможно развитие отношений. Двумя наиболее частыми причинами ревности являются, во-первых, неуверенность в себе человека, который ревнует. Он не верит в свою ценность, он не верит в свою ценность для другого, не воспринимает, не понимает этого. И вторая причина ⁇ это поведение какого-то слишком свободного второго супруга. В принципе, как бы есть нормальный уровень ревности, когда супруг ревнует, но понимает, что в принципе все в порядке. Ну, это как бы легкая ревность, это может даже придать остроты отношениям. А когда ревность уже становится патологической, это может привести к таким очень серьезным последствиям, там, минимальным из которых будет разрушение отношений.